в нашем аэропорту, а? Гена, если бы ты не чихнул с салатом на вице-губернатора, нас бы не выгнали. Даш, зацени, эти бедолаги в эконом-классе ютятся там как скот. Ген, это неприлично. Ой, Дашка, сколько тут места в бизнес-классе. Ой, глянь, какой дед с внучкой, а? Даша, это не внучка. Это его личные спасательные буйки. Извините. И ремень пристегните, пожалуйста. Девушка! Да? Скажите, пожалуйста, у нас хороший пилот. Он просто чудо. Руки у него нежные, но такие сильные.